Добрый день добрым людям. Сегодня 21 декабря, и я приветствую вас всех на своем канале «Селянин неугомонный». Уже скоро Новый год, зима в разгаре, и самое время поговорить об отоплении, о системах отопления в частном доме. Небольшое отступление. Дом, в котором мы живем, имеет площадь 140 квадратных метров в одном уровне. Дом довоенной постройки, приобретен был в 2007 году, и был он в состоянии полуразрушенном. Поэтому и стены, и потолок, и окна, и двери, все приходилось делать заново, в том числе и отопление. Конечно, вопрос отопления – это один из наиболее важных вопросов в доме. Без хорошего отопления не будет комфортно, будет хлопотно, неуютно. И если плохо сделано отопление, может быть очень дорогостоящим это занятие – отапливать дом. Но сегодня я начну свой рассказ об системах отопления, которые у нас сделаны, она многоступенчатая система, с прибора отопительного, который, в общем-то, как бы отопительным прибором считать можно только с натяжечкой. Это камин. Натуральный камин, естественный. Почему нельзя его считать отопительным прибором? Потому что КПД у камина очень низкий, ну, как утверждают специалисты, порядка 10%. Вопрос, а надо ли тогда камин в доме? Я-то всегда вынашивал идею, чтобы был в доме камин. Для меня это не было вопросом, это было решено давно. Вот. Но теперь, когда уже камин есть, и он уже порядка 7 лет нам служит, можно сказать, зря это было потрачено или не зря. Я считаю, что не зря. Почему? Потому что, да, он действительно не дает большого тепла, но он создает в помещении очень приятную атмосферу. И что еще очень важно, он очень хорошо вентилирует воздух в помещении. Особенно с учетом нашего влажного климата, вентиляция помещения очень важна. Это связано и с сроком службы здания, строения, потому что влага всегда разрушает любое строение, любое здание. Вот. И кроме того, это вредно для здоровья, высокая влажность. Кто живет во влажном климате, тот меня поймет. Так вот, камин очень легко и хорошо, эффективно вентилирует помещение. Честно сказать, топим мы его не очень часто, под настроение, когда собирается семья, вот, когда какой-то праздник и так далее. Но это всегда некоторое небольшое радостное событие. Я не был никогда печником. Вот. Для меня это впервые работа такая. Правда, изначально я сначала поставил печь, а уже следом ставил камин. О печи расскажу отдельно, это другая история. Там посложнее конструкция. А с камином с чего начинается? Сначала, конечно, идея, замысел, а потом занимаешься поиском материала по этой теме. Кстати, должен оговориться, что мой ролик не для специалистов, не для профессионалов. Они могут спокойно пролистывать мой ролик. А вот если кто-то наподобие меня, имея огромное желание, но не имея достаточных средств для того, чтобы пригласить специалиста, очень хочет сделать у себя нечто подобное, то ему, возможно, мой ролик будет мотивирующим. Так вот. Начиналось все с изучения. Занялся поиском литературы. Ее оказалось, специфичной литературы не так много, но она есть. В частности, вот эта вот книга «Отопление дома» – это уже современное издание, но мы о ней поговорим отдельно. Здесь просто описывается вообще, какие системы отопления существуют, используются. Это немножко другая тема. Вот. Есть такой мастер, был точнее, у него несколько книг о домашнем хозяйстве, о печном деле, о столярном деле. Это товарищ Шепелев Александр Михайлович.
Вот его фотография. У него было несколько книг издано в советские времена. Вот. И здесь у него все описывается совершенно доступным, простым языком. Ну, правда, здесь, конечно, прежде всего описывается использование материалов, те, которые популярны были в советское время. Но в то, что очень доступным языком это все пишется, очень полезно для простого мужика, чтобы научиться делать. Вот. И я, конечно, его весь проштудировал. Вот эта книга «Справочник домашнего мастера», а есть у него еще «Печное дело». Где-то она у меня спрятана далеко. Я прячу книги хорошие, чтобы никто не просил, потому что давать не хочу. Вот. Очень сильно помог мне разобраться, в чем тонкости и особенности печного дела и, в частности, камина. Но в последнее время стали вот появляться подобные книги. Здесь много интересных вариантов с порядовкой, вот, с разного типа камины, печи и так далее, разной конструкции. И я выбрал из этой книги камин и взял его за основу. В чистом виде полностью переложить из книжки не получается никогда. Что с печкой была история, что с камином. Все равно в силу того, что у тебя какие-то свои особенности, своя специфика, всегда приходится какие-то небольшие дополнения, изменения вносить к тому, что ты нашел в литературе. Но основа все равно отсюда берется. Чтобы камин работал эффективно, не дымил, то есть отдавал нам тепло, но не давал нам дым, мне кажется, наиболее важно 3 момента. Во-первых, дымоход у камина должен быть обязательно прямым, без изгибов. Второе. Размеры портала, высота, ширина и глубина, тоже должны быть строго определены и между собой завязаны. Если вы посмотрите в литературе, это нетрудно установить. И третий момент. Вот здесь так называемый зуб. Задняя стенка у камина имеет наклон вперед. В книжках тоже там указано, какой градус наклона. Вот это обязательно должно быть, каминный зуб. И если это все правильно сделано, вот так, как я говорю, то тогда камин будет работать исправно. Заслонку в камине тоже сделал не так, как обычно делают. В дымоходе встроена дверка поддувальная, печная поддувальная чугунная дверка, вот, в горизонтальном положении. К ней закреплена цепочка, в кладке проложена трубка, закреплена. И вот таким образом я открываю заслонку. Легонько потянул, у меня заслонка открылась. Если вот так легонько сделаю, заслонка закрывается. Ну и чтобы не быть голословным, я попробую сейчас растопить камин. Редко случается, чтобы он нас подводил. Ну, бывало, что немножко, вот видите, когда дрова за линию портала вывалятся, тогда немножко дымит. В остальном дыма в дом не попадает. Что надо сказать? Когда строился камин, в семье ходили такие разговоры, что хорошо будет зимой, когда на улице слякотно или холодно, в доме можно будет в камине пожарить мясо, шашлык, барбекю и так далее. Но тут же высказывалась такая мысль, что это будет в гостинке у нас, в гостиной будет пахнуть мясом. И вот когда, наконец, камин был построен, и мы начали его первую пробу, тогда этот спор разрешился. Решили пожарить мясо, и когда мы его стали жарить, вдруг кто-то замечает, что в помещении нет запаха мяса. Все были крайне удивлены, а потом я всех пригласил на улицу. И когда мы вышли на улицу, оказалось, что запах мяса весь, который должен был бы быть здесь, он оказался на улице. То есть дразнили соседей. Вот. Очень хорошая тяга у камина, и из-за этого любой запах улетает наверх, в трубу. А даже если вот здесь закурить, то рядом сидящие в комнате не услышат запах табака. Настолько хорошая тяга у камина.
Здесь у камина сделано наподобие поддувала. Наподобие, потому что здесь крышка, дверки никакой нет. Вот. Здесь стоят колосник. Ну и небольшая сделана рамочка такая, на которую складываются дрова, для того, чтобы лучше воздух гулял. Кроме этого, вот здесь и вот здесь сделаны отверстия, полости внутри камина. Вот в этих местах. Там полости, пустоты. И теплый воздух, вернее холодный воздух, засасываясь в нижние отверстия, проходит, прогревается через вот эти полости, и вот через эти окошечки выходит обратно в помещение. Но это если топить интенсивно. Ну вот посмотрим, как он у нас займется сейчас. Надо сказать, что конструктивно так получилось сделать, что печка и камин на улицу, дымоход выходит один общий. То есть дымоход печи соединяется с дымоходом камина через так называемый боров. Боров устроен на чердаке, в мансардном помещении. Отдельно еще я тоже об этом расскажу. Для чего это сделано? Ну, для того, чтобы лишнюю трубу не строить. Потому что вывести трубу, в общем-то, тоже печных дел мастера знают, что занятие совсем непростое, чтобы это все было грамотно сделано. Когда вы думаете о месте положения камина в помещении, следует обратить внимание, в каком месте крыши выйдет труба. И чем она ближе окажется к коньку, тем лучше будет. Потому что в противном случае, если она будет далеко от конька, то слишком высоко над кровлей придется поднимать трубу, чтобы обеспечить хорошую тягу. Также на трубе установлен дефлектор для того, чтобы не попадала влага в трубу и избежать опрокидывающей тяги, так называемой, когда ветер сильный дует и тяга обратная происходит, получается. Вот сегодня у нас на улице сыро, и поэтому дрова немножечко медленно разгораются. Ну, если немножко подождать, то, конечно, огонек сейчас у нас разойдется. Ну, как видите, дым в помещение не попадает, и когда разгорится, тяга еще больше будет. Но у нас уже скоро Новый год. Камин украшен по-новогоднему. Я поздравляю всех своих зрителей канала с наступающим Новым годом. Желаю всем добра. Пусть ваши надежды на Новый год оправдаются. Мы каждый год, встречая новое время, надеемся на изменения, на улучшения. Вот. И всегда это трепетный праздник, семейный праздник. Поздравляю всех с наступающим 2021 годом. Желаю вам здоровья крепкого, любви в семье, понимания. Детки пусть нарождаются. И, как всегда, всем добра, тепла и любви.